единственная победительница из Беларуси кулинарного шоу «Битва шефов». Повар с 16-летним стажем работала во Франции, Польше, Хорватии, России. В свои 32 года она уже достигла невероятных высот. А вообще по образованию она дирижер оркестра и профессионально играет на цимбалах. Это первый выпуск, в котором мы не только разговариваем, но и вкусно будем готовить. Сейчас мы познакомимся с Ксенией Чиликиной. Как ей удается все это, узнаете прямо сейчас. Погнали! Ксения, здравствуйте. Здравствуйте. Очень приятно с вами познакомиться. Взаимно. Наконец-то. Да. The one and only. Просто Ксения Чиликина. Ну что, давайте по кружечке чая и обсудим с вами все вопросы. Ну, давайте. Пойдемте. Я ваш сегодня подаван, а вы джедай или йода уже? Я думаю, что я уже йода. Да. Более 45 мест работы. Задели ли вас слова Ивлева по поводу вашего блюда? Он же совсем даже отказался как-то пробовать это блюдо. Репетиция. Я репетировала, кстати. Кстати, Я никому не рассказывала. Эксклюзив! Я хотела, я пошла, победила. Но Ренат за меня заступился просто. Настоящий мужчина. Всем хейтерам спасибо, что вы у меня есть. То, как я сделала обзор на сырники в Мане-Мане, это скорее пример, как делать не надо. Кулинарный ревизор. Да. Не милые на работе. Ну, в работе. Это нормально. Я умею разделять вот это вот дружба и работа, а до 20 это был лишь способ выживания такой. Единственное блюдо, которое я очень хорошо готовлю, это яичница. У меня в подчинении были друзья, чьи неправильно пожаренные яйца я выбрасывала в мусор. Я хочу через год свое шоу на ТВ. Ксения, давайте с вами окунемся в прошлое. Значит, вы победили в проекте, прошло полгода, и уже официально показали в эфире, значит, финал, где вы победили, да, где объявили вашу победу в битве шефов, и вам нужно было какое-то время терпеть, да, никому не рассказывать, не нарушать, как говорится, контракт. Вот когда вышел эфир, какие у вас были эмоции, и вот когда вас начали атаковать там журналисты, приглашать там, на интервью, тоже как вот, допустим, сейчас, вас это смущает или вы получаете от этого какую-то сатисфакцию? Во-первых, ожидание в полгода действительно было сложным, потому что хотелось поделиться, рассказать не только близким и родным, которые умеют держать язык за зубами. Это очень хорошо, кстати, да. Да, и эти полгода научили меня еще дополнительной выдержке, потому что терпение в любом деле порой может быть самым выигрышным, самым полезным. Когда уже вышла наконец-то в эфир передача, я, конечно, уже расслабилась. Наконец-то можно выпустить всю свою радость, всю волю. Понятно, она не была в таком ярком масштабе, потому что полгода обычной жизни, рабочей, она, конечно, дала свои плоды, но все эти атаки журналистов я принимала с огромной радостью, ждала каждого и соглашалась на все интересные интервью и встречи, потому что хотелось рассказывать про то, как одна маленькая победа для меня может быть огромной победой. Поэтому, да. У любого успеха, мне кажется, есть хейтеры, да, и люди, которые скажут там, зазвездилась, да, вот она наша, конечно, мы гордимся, но есть такие, кто не контролирует, скажем так, то, что говорит. Встречались ли вы с каким-то негативом или все же больше положительных каких-то моментов, поддержки и всего остального приятного? Поддержки было много, и удивительно, что от тех людей, от которых я даже не ожидала. Одноклассники мне писали, поздравляли, одногруппники из колледжа Лидского мне также писали, значимые для меня люди взрослые писали и звонили, и поздравляли. Также некоторые коллеги по цеху, так сказать, шеф-повара, некоторые были для меня незнакомы, я лично не была с ними знакома, поздравили, и мы даже встретились в рамках проведения интервью и каких-то встреч для СМИ. А также я столкнулась, конечно же, и с тем, что хватит говорить про эту победу, идем дальше. Но для меня это лишь знак, что нужно продолжать делать то, что мне важно, не обращать на это внимания, потому что мое внимание дает результат мой. Если я буду обращать на какие-то неприятные вещи, свое внимание тратить на это время, к качественному результату это точно не приведет. Поэтому я иду дальше, а всем хейтерам спасибо.
что вы у меня есть. Благодаря вам я знаю, что нужно делать дальше. А сейчас мы с Ксенией заглянем в кулинарную студию «Маис». Находится она на улице Ратомской, 7. И Олимпик Парк, который находится напротив, будет для вас отличным ориентиром. Мы приготовим уникальное летнее блюдо. Если честно, я о таком блюде никогда не слышала. Надеюсь, вам оно понравится. Сразу говорю, рецепт будет в описании. Конечно же, подписывайтесь на блог Бай, ставьте лайк этому видео. Ну а мы пошли готовить. Я немножечко волновалась, особенно когда покупала продукты, потому что мне казалось, что я не справлюсь с этим заданием. Но как вы оцениваете продукты? Я считаю, что вы круто подошли к решению вопроса. Спасибо. Продукты свежие, ароматика чувствуется прямо тут, поэтому, я думаю, можем потихоньку начинать. Отлично, хорошо. С этого начнем. Так, скажите, пожалуйста, что мы сегодня будем готовить? Я решила рискнуть и приготовить с вами томатно-клубничный суп. Это очень интересно звучит. Это холодный суп, и сейчас как раз лето. Все белорусы надеются на то, что лето будет не сильно дождливым, поэтому мы приготовим вот этот холодный освежающий суп, который может разбавить наши летние будни. Это 100%. Потому что обычно, мне кажется, когда холодный суп, то это окрошка или холодник. Да. А сейчас мы найдем какое-то новое решение охлаждения летом. Окей. Я вам какую еще задачу поставлю? Да. Вы, пожалуйста, почистите клубнички от вот этой зеленушки и порежьте на 4 части. Хорошо. И вот сюда всю клубничку оставьте только 4-5 штук для украшения. Не режьте. Хорошо. Нам обязательно надо. Хорошо. Кстати, рецепт будет в описании. Да. Если вы тоже захотите приготовить такой интересный, пока что для меня неизведанный суп томатно-клубничный, то, пожалуйста, заходите в описание, все узнаете, все ингредиенты, все граммовки, да, все, пожалуйста, там сразу же будет указано. Ну, расскажите, пожалуйста, как вы вообще пришли в готовку? Как вас жизнь к этому привела, с учетом того, что вы по образованию вообще не повар, вы по образованию музыкант, дирижер оркестра, вы играете на цимбалах. И причем очень круто. Как так вас жизнь привела к кулинарии и вообще к готовке? Ну, это такой был долгий, сложный и тернистый путь, но я его выстояла. Мне было скучно. Была молода, юна, как все, в 20 лет. И решила резко изменить свою жизнь и уехать в Минск, в столицу, из поселка. На тот момент, после окончания Лидского колледжа, я жила в поселке Мир. И учила деток в школе музыкальной. Мне стало скучно, я решила изменить свою жизнь и уехала в столицу. Ну и, конечно, для человека с музыкальным образованием работу найти было сложно. И я, открыв газету, увидела, что требуется повар холодного цеха. Я такая, а почему мне не рискнуть? Все, позвонила, сказала: здравствуйте, хочу у вас работать. Меня наняли, и так начался мой вот этот путь, именно кулинарный. Первое мое место работы, первые сковородки, первые салаты. Потому что до 20 я подрабатывала как кухонный рабочий, как посудомойка, как помощник повара, такой рядовой. Вот, но это было скорее для подработки летней, не более того. Вы недавно записали такой ролик, скажем так, необычный, где вы в пух и прах разнесли сырники в ресторане Мане-Мане. Я так понимаю, дальше будете как критик, в том числе себя, позиционировать и ходить по другим ресторанам? Или это была разовая акция? Я планирую дальше ходить по заведениям и ресторанам, чтобы знакомиться с тем, что у нас происходит во вкусах в Беларуси, в частности в Минске сейчас. Но то, как я сделала обзор на сырники в Мане-Мане, это скорее пример, как делать не надо. Потому что, да, я не была согласна с той текстурой, которая была в этих сырниках. И я умею разбирать на химические составы ингредиенты. Это моя суперсила. Есть, дегустировать, пускать, так сказать, в своем инструменте, во рту и понимать, что происходит. Но, к сожалению,
вот это мое ощущение и видение, это лишь мой такой уникальный инструмент, и мне нужно понимать, что не все люди могут так глубоко в эти сырники зайти. И именно такой формат я дальше продолжать не хочу, но я хочу его оставить в своих блогах везде, как пример, как делать не надо. Это для меня напоминание, что если людям интересно, и если люди хотят за это платить, то я лучше обращу внимание на более важные вещи, например, на как долго к вам подходит официант, или как долго у вас стоят грязные тарелки на столе, а вы хотите рассчитаться, а вы сидите один за столом, и вас не замечают. Я лучше буду на это обращать внимание, что может быть полезно всем. А текстуру сырников я оставлю себе и просто не буду их покупать в M&M. А почему именно сырники? Потому что это простое блюдо? Да, вот именно. Потому что если я хочу узнать, как позиционирует себя ресторан, шеф или кухня, то я беру простую еду. Так даже и Константин Ивлев всегда говорил во всех своих передачах, которые он транслирует, и на проектах, потому что я еще в одном проекте успела поучаствовать за это Но время. мы пока еще не знаем. Еще не афишируем, да. Так, интересно, хорошо. И он всегда говорил, что настоящий повар должен уметь готовить простую еду. В первую очередь, потому что это база. А уже оттуда можно отталкиваться и придумывать что-то свое. Но если ты не знаешь базы, то очень сложно двигаться вперед. Я понимаю, что есть крутые повара, шеф-повара, которые настолько аутентичны, что придумывают такие шедевры из ничего, но я иногда могу видеть, что вот отсутствует вот эта база. Это как невозможно говорить на языке, если ты не знаешь букв. Это точно, да. Ну, тут вот, хороший, но это да, для меня такая больше, наверное, наверное, для меня это важно, и поэтому я это транслирую, но в новом формате я опущу именно столь глубокое докапывание, потому что это моя любовь. Копать глубоко, может быть, мое шоу и будет про то, что как глубоко я смогу докопать. Кулинарный ревизор. Да. Но в таком формате я делать больше не планирую. Ну и тем более коллег. Зачем мне, так сказать, я не хочу разбираться с коллегами. Они пусть творят. Я лучше буду концепции разбирать, лучше буду вкусы разбирать в общем и в целом. Вообще были какие-то предпосылки к тому, что вы начали заниматься готовкой? То есть вы там очень любили это с детства или там с подросткового возраста, выготавливали что-то дома? Ну как... Или это просто рандомно произошло? Я думаю, что я, как любой ребенок в таком возрасте, когда хочется все попробовать, все узнать, просто имела какой-то легкий интерес к готовке, без фанатизма. Там маме сделать приятное или поэкспериментировать из того, что лежит в холодильнике, но без энтузиазма. Уже именно любовь к готовке началась тогда, когда у меня начало получаться готовить. А начало получаться у меня готовить после 25 лет. Через 5 лет после вот разных мест работы, разных позиций на кухне, разных всяких ситуаций на кухне, тогда уже я начала понимать, что я делаю, как я делаю, и мне это начало нравиться. А до 20 это был лишь способ выживания такой. Чтобы заработать, чтобы покушать, ну и чтобы не вернуться обратно, так сказать. Как вы пришли на проект? Всеми уже известный «Битва шефов». Да. Почему вы туда пошли, захотели участвовать в этом шоу? Вообще, как вас жизнь туда занесла? Ой, вообще, люди, когда обычно спрашивают, у меня и близкие, и знакомые, как так сложилось, в основном хотят услышать ответ, где я буду рассказывать, как я стремилась попасть на шоу. Ну да, это такая типичная американская, знаете, мечта. Я хотела, я пошла, победила. Но в моем случае получилось наоборот. Я много работала, тогда еще персональным поваром в семьях, и не думала о проектах. Ну, в контексте моей жизни не появлялось таких мыслей. Мне написал то ли шеф-редактор шоу, то ли кастинг-редактор, я уже так и не вспомню. Здравствуйте, Ксения, я такой-то человек с телеканала «Пятница, хочу вам предложить пройти кастинг». Я еще долго думала, 2 часа, подавать мне заявку или не подавать, потом подумала, была, не была, была, не была, ладно, согласна. Подала заявку, и все. И вот начался путь подготовки, выбора даты съемки, подготовка к поездке, сбора вещей,
репетиция. Я репетировала, кстати. То есть вот это Кстати, я никому не рассказывала. эксклюзив! Не, серьезно, я никому не рассказывала, что вот это свое блюдо, которое было на кастинге уже перед Ринатом Акзамовым и Константином Вот эта Ивлевым. вот рыба, эти Да, я ее овощи, дома да. репетировала, чтобы посмотреть по таймингу, сколько мне нужно времени на это блюдо. И чтобы понять, мне нужно ее готовить, эту рыбу с овощами, в гостинице или найти кухню где-то в Москве и привезти уже на студию. Или я успею сделать это на студии. И отрепетировав дома, я поняла, что я успею сделать это за 40 минут на студии. Вот, поэтому да. Как интересно, а вы как музыкант не только и репетировали там на цимбалах, но и вот приготовки, казалось бы, да, что там репетиция, но даже еще тайминг как-то учли. А как вы вообще оцениваете кулинарную индустрию в Беларуси и сервис? Вот возьмем, в принципе, ресторанный бизнес, да, вот так вот целиком. На каком мы сейчас уровне находимся и можем ли мы как-то соответствовать мировому стандарту? Очень сложный вопрос, потому что у меня большой опыт работы за границей не только как повар, шеф-повар, но так и как официант и администратор. Понятно, вообще все стадии, посудомойка, администратор, все. Год за годом меняя места работы и позиции, я росла как профессионал. Это не было моей целью, но так сложилось. А насчет вашего вопроса про сервис, мне сервис не совсем подходит, который у нас в Минске, если брать, например, хайповые такие места, потому что я люблю, когда за мной не ухаживают, я люблю, когда мне не мешают. И я могла столкнуться с тем, что сервиса было очень много. И плюс этот конечный вопрос, а как вам блюдо? Я не люблю такого. Я люблю, когда вот я максимально не замечаю официанта или администратора, или администратора, или кого-то еще. Я просто занимаюсь своим делом, кушаю, пью чай и так далее. Но как будто бы у нас есть тенденция на то, чтобы у нас был именно такой сервис. Как будто людям надо, чтобы о них позаботились и для них сделали что-то очень сильно приятное, возможно, потому что где-то этого очень мало, вот этого внимания. В Европе, в тех местах, в которых я непосредственно работала, там такого нет. Там свободные люди, и там могут даже про тебя забыть. Но они так забудут про тебя, что тебе даже это понравится. И я думаю, что вот это то, чего у нас не будет, но не потому, что у нас не получится. Мы просто другие, у нас другая страна, другой менталитет, да. У нас запрос у людей другой, поэтому тот сервис, который у нас есть, он хорош для тех людей, которые здесь живут. Что-то мне может не нравиться, что-то мне может нравиться, как это нормально для любого человека, даже вне профессии. Но говорить на каком уровне тоже сложно, потому что у нас, например, шеф-повара могут придумывать какие-то крутые, резкие, провокационные концепции, но и это будет интересно потребителю. Но я когда уезжаю в Европу и работаю с тем, что там есть, я вижу, что там запрос совершенно на другое. Но это сложно сравнивать. Потому что я не работала в местах, где был какой-то такой супер помпезный ресторан с крутой подачей, там, с мини-порциями. Нет, я в других вариациях работала, и именно на тот бэкграунд я и опираюсь. Я тут не конкурирую как раз-таки с какой-то высокой кухней. Я очень хорошо знаю базу, я знаю, что такое домашняя кухня, и я знаю, что такое домашний ресторан. Но с предпосылкой на первое место. В те годы, когда я работала в Хорватии, наш ресторан 2 года был на первом месте в TripAdvisor. Это что-то так говорит. Это очень многое говорит, И конечно. мы даже, помню, боролись за первое место, и в первый год, в 21-й, прям вырывали эту победу у других заведений. У нас стояли очереди в прямом смысле слова, там несколько десятков метров от нас. Я работала в основном по утрам, на завтраках и бранчах. И вот мы в 8 открываем двери того пространства, где сидят гости, а у нас не было именно самого ресторана, помещения, у нас гости сидели на улице. 2 такие летние террасы были, и до 8 часов уже человек 35 стояло в очереди. Это стабильно каждый день, вот так, 6 дней в неделю. Да что ж вы там такое-то готовили? А мы готовили обычные завтраки, но там, с французской какой-то подачей, с английским манером, с хорватским каким-то соусом, с какими-то домашними настроениями. Там был микс и европейской кухни, и при этом видение того шефа, который придумал эту кухню, который делегировал нам, чтобы мы это готовили. И у нас всегда были очереди. И вот я разбирала всю свою эту информацию, которую я за всю свою жизнь нафотографировала, наснимала, и я понимаю, что у меня вообще нет фотографий с работы. Работы было так много. Вот
Люди спрашивают, пишут там везде, где ваши работы. Я бы с удовольствием показала. Но у меня было так много работы, что у меня есть фотка до работы, как я иду на работу. Ну, там в 3-4 утра я раньше всех же приезжала. И есть фотка после работы. Фотка вне работы буквально 10-15 штук за 2 сезона. Ну, вот это моя реальность. Но у меня все внутри, все в голове, все в руках, поэтому меня это нисколько не смущает. Просто что есть люди, которым нужно какое-то фотоподтверждение, а мне нужно вкусовое подтверждение. И я отталкиваюсь не от того, что я вижу, а от того, что я чувствую. Поэтому сырники действительно были красивые, но сложилось как сложилось. Мне кажется, это самый главный показатель, что когда у тебя нет времени сфотографировать свою работу, это значит, что ты буквально просто без продыха, без отдыха, да, работаешь, и значит, что ты востребован. Но знаете, я почему работала так много? У меня какой-то есть свой уровень качества, и я понимала, что мои коллеги не могут мне дать моего уровня, который мне нужен для того, чтобы открыться к завтракам. У нас к завтракам должно быть уже 100-150 порций, уже подготовлено именно полуфабрикатов и каких-то свежих историй, чтобы мы могли просто вот так вот, как машина, отдавать блюдо за блюдом. И поэтому я приезжала раньше. Соответственно, я ложилась раньше. Я просто ехала работать. Когда удавалось поработать вечером, помочь на вечерней смене, я соглашалась на вечерние смены, и, соответственно, я практически не спала. И вот в таком режиме 2 сезона. И мне это было важно, потому что я понимала, что если я это буду делать, то у нас будет больше гостей, больше проходимости, больше кассы, соответственно, премии будут всем в конце сезона. Я работала на результат. Это моя одна из основных была задач, из-за которой меня поставил шеф на эту позицию, зная, что я могу ему полностью ее закрыть. Он даже не приходил на мои смены даже смотреть, как у нас дела. Он знал, что все хорошо, потому что Ксения на кухне. А вообще музыка как-то вам по жизни помогла в готовке? Как-то вот что-то понять для себя? Она начала мне помогать, когда уже я выросла как профессионал, когда стала шеф-поваром, когда пришлось расширить свои обязанности, управление кухней, шагами. Это как в оркестре у дирижера. Он же знает, что вообще делает дирижер. У него есть целая команда инструментов, и у дирижера есть партитура, в которой все написано по произведению. Все ноты, когда что надо начинать и так далее. То же самое, как вот и заказы у шефа, которые висят на вот этой штуке магнитной. И я, смотря на заказы, вижу, когда что надо отдавать. Да. И, соответственно, у меня в голове есть тайминг каждого блюда. И как раз-таки это и похоже на работу дирижера, когда я знаю, когда мне нужно омлет отдать, когда мне нужно обжарить мясо, когда мне нужно доску быстро отдать, когда нужно тарелку подготовить. И это все как раз-таки и из музыки. Тут мне не пришлось этому учиться, потому что у меня это уже в руках было через музыку, через учебу и через работу с оркестром в процессе обучения. Вот так помогает. Ну и как вам Ивлев и как вам Ренат? Ивлев достаточно жестко прошелся по вашему блюду. Он даже не захотел его пробовать, потому что рыба, скажем так, выходила за рамки тарелки. Как вы вообще отреагировали или вообще было все равно? К сожалению, не получилось пообщаться вне съемок с шефами, потому что когда заканчивалось съемочное время, когда мы отснимали какие-то шаги, то все уходили в свои гримерки. Ивлев с Акзамовым к себе, а мы с ребятами к себе. Но в процессе работы шефы достаточно сосредоточены, без лишних слов, без лишних действий, все в рабочем формате. Причем, что вся команда канала очень слаженно работала, на любой вопрос был ответ, и не было лишних каких-то действий. Мне, как профессионала, который на мелочи знает, как надо и как не надо, очень комфортно было сниматься, потому что все знали, какая задача идет следующим шагом, чего делать надо, чего не надо, и я, как участница, чувствовала себя в безопасности, потому что каждое подразделение выполняло свои задачи замечательно. А когда такая команда, то даже если и происходит что-то неприятное, то оно по-другому уже воспринимается. Вы сейчас начали активно заниматься своим блогом, как-то вы по-другому себя хотите сейчас представлять этому миру. Может быть, расскажете некоторые детали о том, почему вы так сейчас начали серьезно заниматься построением имиджа. Вот расскажите про это.
Долгое время во мне сидела обычная девушка из поселка. Но я устала от этого, потому что это то, что было в моей жизни. Я этому пути благодарна. И если бы не вот эта моя часть, то не было бы сегодня нашей с вами встречи и этого диалога. Но во мне также есть и много других интересных сторон, которые я хочу показывать. И поэтому я решила полностью поменять формат своей работы. Я больше не хочу работать на кухне, я больше не хочу работать именно шеф-поваром в прямом смысле этого слова. Я хочу через год свое шоу на ТВ. И я начала делать для этого все, что нужно. Для этого нужно сделать огромное количество работ. Во-первых, имидж. Во-вторых, это речь, подача себя, презентация, внутренние ощущения, плюс новые скиллы, плюс работа с блогом, работа с продюсером, работа с контент-мейкером. Огромное количество для меня неизведанного. Я в это все сейчас погружаюсь, чтобы через год прийти к конечной цели. И сейчас я иду в сторону того, чтобы говорить про рестораны, кафе и кухню не как обычный обыватель, обзорщик, потому что таких у нас много, и страна подустала. Это точно, абсолютно согласна. Я знаю, что все хотят разделить честные боли, которые есть, но с более профессиональной стороны. И я как раз буду идти в сторону того, чтобы как профессиональный шеф-повар с огромным опытом работы не только на позиции повара, шеф-повара, но еще и в сервисе, говорить про то, что у нас происходит. И подчеркивать какие-то интересные проекты, плюсы-минусы, так и честно говорить о том, что мне может не нравиться и что не нравится людям, но про это люди боятся говорить. Давайте расскажем, что мы сделали с вами и что мы делаем сейчас. Так, вы просто замечательно справились с клубникой. Спасибо большое. Аромат стоит такой, что хочется уже Приступить к клубнике. Хочется просто съесть этот замечательный салат. Да, он и так будет прекрасен. Я думаю, что, кстати, и для салата, как и салат, это блюдо тоже может быть. Не обязательно перебивать. Давайте покажем. Вот здесь вот у нас вот нарезанный красный болгарский перец. Также у нас здесь огурчики да. и клубника. И клубника. Свежайшая, и такая ароматная. И огурчик без кожи обязательно. Да. Без кожи, потому что кожа жестковата. И чтобы не было лишнего цвета, чтобы у нас была нежная именно цветовая текстура, наш же суп не будет термически обрабатываться. И кожица нам не нужна. Мы все-таки пытаемся добиться нежной текстуры. Потом, когда мы сделаем уже суп, когда перебьем его до кремообразной массы, мы еще и процедим его через сито, чтобы убрать эти вот косточки. Здесь у нас горячая вода. Да-да-да, я просто с обычного чайника, как бы все. Сделала надрезы, так как помидор свежий, спелый, то кожица просто замечательно снимается. Не нужно было его долго замачивать. Вот отходит, как, я бы сказала, как родная. Очень круто. Так, я, наверное, сейчас... Вам следующим шагом нужно взять 1 зубчик чеснока. Так, чеснок. На стелая головка вам нужно выбрать небольшой размер зубчика, его просто почистить. И порезать на... Супер маленькие такие. Не-не-не, просто порезать на кружочки. На кружочки, Просто. на кружочки, хорошо. Почистите 2, мы добавим 1. Потом попробуем на вкус. И может быть еще, да? И может быть еще, потому Всё. что здесь чеснок нужен сколько не для вкуса чеснока, а сколько для микса вкусов разных. Потому что у нас есть перец, он такой пряно-сладкий. У нас есть клубника, она прям сахарно-сладкая. У нас есть томат, у нас он кисло-сладкий. Огурец дает свежесть, лимонный сок лимон. Ну, остринку что даст? И так как это же все-таки томатно-клубничный суп, чеснок идеально подходит к томатам. И чеснок раскроет немножко томат. И чтобы это не было сборной солямкой, чтобы клубника тоже здесь не падала на фоне чеснока, мы будем добавлять понемногу, чтобы просто не переборщить. Лучший повар – это мужчина. Ну, как бы вот вы победительница кулинарной программы, да, кулинарного шоу. И можете точно поспорить с этим утверждением. Скажите, пожалуйста, какая у вас точка зрения в этом плане? Мой любимый вопрос. Да, но все-таки лучшие ли повара мужчины? Почему вообще, откуда взялся этот сексизм, когда мы говорим про то, что женщина должна быть хранительница очага и уметь все готовить, но в то же время лучший повар у нас считается мужчина? У меня сразу такая мысль родилась.
а что если мужчины так думают, что они лучше? И это вообще не касается поварства. Ну, лучше слесарь. Ну, кто? Просто лучше. Ну, например, Да, есть да. профессия слесарь или водитель, или повар, не знаю, стилист, кто угодно. Ну, спросите у мужчины, кто лучше. Они ответят, ну, конечно же, мужчины лучше. Я думаю, что в этом месте есть некоторое... Общий сексизм, да, такой? Нет, я думаю, что здесь, может быть, есть какие-то внутренние психологические причины. Например, мужчине сложно признать, что женщина в его профессии может быть лучше, чем он. И настоящий мужчина, так сказать, здоровый, более-менее, он, наоборот, сможет сказать, что, блин, женщина, она все-таки крутая. Ну, если мы берем какой-то определенный тип женщины, ранг женщины и какие-то достижения женщины. Вот недавно была же новость, что в Польше полька взяла звезду Мишлен, первая женщина. Ну, извините меня, она правильно написала, что зачем вы издевались надо мной, почему так поздно? Ей очень много лет. И я думаю, что нету понятия лучшего повара женщины или мужчины. Есть понятие «ты как профессионал», насколько ты хорош в этот момент сейчас. Абсолютно согласна. Потому что я, будучи женщиной, видела, как мне какие-то навыки и мои внутренние, так сказать, встроенные инструменты помогают в профессии. Даже возьмем чувствительность вот эту, с которой мы проще справляемся, чем мужчины. Возможно, мужчины и из-за невозможности с чувствительностью справиться говорят, что они лучше. А женщина, будучи мудрой, говорит, да, вы лучше. Но я все равно лучше, да? Но она вот... Это так происходит. И мне моя эмоциональность и, такая сказать, вовлеченность в процесс помогала держать процесс, не срываться на людей, понимая их какие-то причины и невозможности. Я это внутри перемалывала в себе и выдавала на результат, ну, в общем. Но это тоже такой навык, который приобретался нами, женщинами. Каждый день мы с чем-то сражаемся, кому-то что-то нам приходится доказывать, и это же с детства происходит. Поэтому я считаю, что нету лучшего пола в профессии. Ну, мне тоже кажется, что у профессии нет пола. Все. То есть, как бы Особенно есть просто у повара. Да, это просто в зависимости от того, профессионал ты или нет. Все очень просто. И неважно, там ты мужчина или женщина. Понятно, если, например, на работе тебе нужно тягать тяжести, то тут ты уже думаешь, ну, ты хочешь быть ломовой лошадью или ты попросишь своего коллегу помочь. Но это уже твой выбор, кем ты будешь. Вот. А так, да, у профессии пола точно нет. Я, когда перебиваю плотные овощи, я чуть-чуть нажимаю, опускаю и останавливаю. Если я буду поднимать вот так вот, то я все забрызгаю. Сейчас я это протру через сито. Вам нужно процедить это через сито. Просто выливаете не спеша. Выливайте все. Там у нас есть неперебитые штуки. Не, вы выливайте. Нам не нужны плотные части супа. Должно быть максимально жидкое. Не, оно должно быть... мы добиваемся текстуры не зернистой, потому что и в клубнике, и в помидорах есть вот эти зернышки. И если в клубнике зернышки не сильно раздражающие вот в нежной массе, то у томата они поплотнее будут. И когда оно на зуб попадает, это просто неприятно во рту. Это не обязательно через сито пропускать, но если вам не нравится, то лучше пропустить, если не нравится зернистость. Мне не нравится зернистость, поэтому я хочу добиться более гладкой текстуры. Когда работала в Польше, в ресторане европейской кухни, там у нас и была и французская, и итальянская, и польская, и английская кухни, то крем-супы мы всегда перетирали через сито. У нас осталась плотная часть, ее сложновато. Короче, таким образом мы воздуха сюда больше добавляем и ускоряем процесс процеживания. Все. И я как раз-таки тот чесночок, который у нас не до конца добился, я его сейчас добила. Почему решили вообще поехать работать в Европу? То есть вы начали свой кулинарный путь здесь, в Беларуси. Да. И как так получилось? Вам кто-то рассказал, что где-то там есть интересный ресторан? Или вы просто, вы знаете, там рюкзак на спину и все, куда глаза глядят? С Польшей было так.
рюкзак на спину. И так как знакомые жили в Гданьске, я приехала к ним, так сказать, перекантоваться на пару недель. И пока жила с ними, я ходила по кафешкам и ресторанам, говорила: здравствуйте, я повар, может, вам нужен повар. И на третьем заведении я остановилась. Мне сказали: пиццу умеешь делать? Я такая: да. Мне говорят: покажи. Я зашла за эту пиццестанцию. А у вас уже был опыт, да? Да-да-да. Я начинала в торопиться, поэтому опыт у меня был. Сделала пиццу, мне сказали: ну все, вы приняты. Вот так вот первое мое место работы, именно первое заграничное. Вот смотрите, кстати, сколько у нас плотной части. О, да. Можете Выглядит подойти? очень симпатично. Ну, это вот то, что не вошло в суп. И вот эти семечки томатные, вот вы точно сможете увидеть, они огромные. И они будут, ну, немножко не то настроение давать. Тут не то чтобы про нежность. Первая за границей с работой была Франция. Мне нужно было на лето куда-то уехать. Было свободное лето, и я искала вакансию или возможности куда-то просто поехать. Даже просто обычной няней. Просто, ну, подработать конкретно. Да-да-да, на лето. Не отдыхать, а Не конкретно, отдыхать, да. И была вакансия домработницы с элементами няни и кухарки. Интересно. И там было самое главное, что меня очень удивило, педагогическое образование. А у меня как раз было образование учителя музыки. Да. И это сыграло очень мне на руку, и меня за счет этого взяли, потому что семье было важно, чтобы няня ребенка была с образованием. Вот. И там я и готовила для них, и завтраки, обеды, ужины, и с ребенком занималась. Ну и по дому там мелочь какую-то делала, а-ля там помыть стены, помыть посуду и так далее. Почему не остались в Европе? Почему решили вернуться в Беларусь? Я устала. Я настолько устала, что у меня даже начались проблемы со здоровьем. Я с таким редко сталкивалась, прям чтобы мое состояние внутреннее транслировалось на мое физическое состояние. Я взяла паузу где-то месяца 2-3, а потом мне написала женщина, которая когда-то завтракала у меня в ресторане в Хорватии. Написала: Ксения, я хочу, чтобы вы сделали так же, как в Хорватии, но только в Москве. И я поехала на 2 месяца открывать кафе в Москву. Сейчас я посолю суп. Посолю суп. Я уже буду доводить его до вкуса и до текстуры. Так. Нам нужна соль, перец. Перца немного, нам скорее он нужен для такого далекого, остренького послевкусия, где-то вот здесь уже, чтобы оно было. А это как в духах? То есть есть вот эти первые ноты, потом вторые ноты, там, и к концу уже послевкусие какое-то совсем другое, да? Да. Ровно так же. Интересно. Немножко кислинки, пока не закрываю. Это мы добавили бальзамический уксус, да. Так, масло чуть позже. Сейчас я это все вместе перебью и только потом добавлю оливковое масло. Оливковое масло нам нужно для текстуры, потому что у нас водянистые ингредиенты, ну и, соответственно, вода здесь тоже присутствует, и нам нужно соединить воду и масло и сделать более кремовую текстуру. Поэтому масло нам здесь нужно вот для завершения, так сказать, химической формулы, которую мы с вами здесь производим. А если еще есть возможность в холодильнике продержать суп перед тем, как подавать, вообще замечательно. И я сейчас буду добавлять потихонечку оливковое масло и перебивать это. Да, важно пометить, что это оливковое масло extra virgin. Да, экстра холодное джим. Да. А вы как-то воспитываете свои рецепторы, вот, чтобы особенно остро чувствовать вкус? Да. Можно как-то вообще сделать? Ну, я бы сказала, что я постоянно этим занимаюсь. Во-первых, я слежу за своими рецепторами, за тем, что я ем, что я пью и как я отдыхаю. Сейчас мы с вами нарежем клубнику. Нам же нужно украсить наш супчик. Конечно. Она, конечно же, упадет, но суть не в этом. Нам надо, чтобы в супе что-то хрустело. Нам нужно нарезать клубнику так мелко, чтобы что мы чувствовали ее в супе, но она нас не злила. Поэтому просто нарезаем тоненькими, вот так вот кружочками. И потом мы порежем кубиком. Просто пока нарезайте кружочком. Боже, какая она внутри просто. Вообще. Шикарная. Такая
Лучезарная. Чем, по вашему мнению, отличается белорусская кухня и вообще, в принципе, подход к готовке от европейской культуры и их подхода к готовке? К сожалению, тем, что у нас, у белорусского повара, меньше возможностей посмотреть другое. И те ребята, у которых получается уехать и посмотреть что-то новое, огромный вклад делают в развитие, возвращаясь обратно, в развитие профессии, потому что в рамках одной страны, в рамках одного города, не выезжая никуда в другие места, сложно развиваться в этой профессии, потому что эта профессия состоит из множества деталей. И каждая деталь, она с разной страны, с разного подхода, от разных шефов, от разных стран, погод и так далее, зависит то, что можно с этим сделать. И самое главное в профессии повара – это учиться и развиваться, но широко, расширять горизонты, вот в прямом смысле. Если есть возможность уезжать и учиться, пробовать новое, даже пробовать новую кухню, даже если она тебе не нравится, это значит, что тебе нужно попробовать эту кухню и понять, почему это тебе не нравится. Да? Это диалог с собой и со своими инструментами, которыми ты пользуешься, чтобы попробовать вкусы. И плюс в том наших поваров, что они умеют, даже не имея возможности уехать, они справляются с тем, что могут как-то сами, прочитав книги, посмотрев видео, приблизиться хотя бы к минимальной интерпретации. Ну, в этом плюс. Есть желание огромное. Конкретно сейчас чем занимаетесь? Сейчас готовите, не готовите? Как-нибудь там? Нет, сейчас я развиваю свой блог по-новому, и я бы сказала, что моя работа сейчас полностью менять формат и выводить себя на новый уровень. Но до недавнего времени я работала персональным поваром, у меня было несколько семей, они все ушли очень удобно на каникулы летние, и я как раз приняла решение заниматься чем-то другим. И у вас тоже каникулы, получается, такие? Но у меня не каникулы, у меня предстоит тяжелый, в хорошем смысле, год работы на достижение своей цели, и поэтому я вот все свои навыки, которые я внедряла в блюдо, я буду внедрять в свой блог. Как вы вообще ощущаете? В Беларуси вам комфортно себя реализовывать, свои мечты, желания? Да, очень комфортно. Потому что, во-первых, у нас нет победителей битвы шефов в нашей стране. Я первая и единственная. Да, вы пока первая и единственная. Да, я напоминаю правда, да. всем, кто еще не знает. Кто еще не понял. Да, что это кто я. рядом со мной сидит, да? Я победила, и эта победа была непростой. И понятно, что через экран сложно было передать ребятам, которые монтировали, что для меня это победа и что для меня это блюдо, которое я готовила из перцев. Но для меня это блюдо из перцев – это как раз смесь моих навыков, опыта, философии, мировоззрения и ощущения себя. Я сделала 3 текстуры. У меня был соус песто из перцев, легкий такой сладко-сливочный вкус. У меня был конфитюр из перцев с красным луком и бальзамическим уксусом. Он был такой кисло-сладко-терпкий. Аж слюнки текут. И у меня сверху были чипсы из халапеньо. Это для текстуры хрусткость и остринка. И я, передавая вкус и текстуру перца, показывала то, на что я способна. И так получилось, так сказать, к счастью, что финальное блюдо шефы действительно не знали, кто готовил. И по лицу у Константина было понятно, что его брускетта сразила. И вот именно эта реакция для меня значит то, что я все правильно делаю, что у меня получилось донести свою идею до другого человека. И здесь, в Беларуси, мне комфортно, потому что тут другой меня нет. И я единственная крутая, которая смогла. Приехала из деревни в Минск, отработала на просто десятках работ, съездила в Европу, отработала там шефом, несколько семей, победа, и сейчас я тут. Конечно же, я хочу продолжать в Беларуси, потому что здесь непаханное поле работы. Вопросы к сервису, вопросы к кухне, вопросы к сочетаниям. Работа предстоит нелегкая, поэтому вполне себе. И мне здесь всегда нравилось. Если взять мои работы за границей, я всегда возвращалась в Беларусь, всегда с большой любовью. И вот этот момент, когда я пересекаю границу и вижу уже наши поля, я
прям радовалась, потому что, я дома, я не хочу никуда пока уезжать из дома. Мы же не знаем, какой у меня именно будет проект на телевидении. Может быть, да, можно только мечтать, но я люблю свой дом, и я хочу быть здесь. А какую кухню вы еще не постигли или планируете в ближайшее время изучить? Вот испанская кухня для меня неизведанное направление. Я не была в этой стране, я не пробовала кухни этой страны. И даже у нас я нигде не была, чтобы попробовать, хотя бы немножко понять, что это такое. Мне интересно. Мне просто интересно. Я не знакома. Для меня это темный лес. Хорошо. Давайте тогда будем приступать с вами к сервировке. Да. Я буду, если что, помогать. Вторая ложка, если что, помогать, да. Аккуратненько вот так вот. Почти ресторанная подача. Угу. И вот в центр кладете. Только чуть ниже, чтобы оно не падало, а чтобы оно ложилось. Да. Вот. Знаете, что я скажу, что можно? Чтобы прям вообще убить наповал гостей, если есть возможность сублимированной или сушеной клубники, или чипсов из клубники. Вот у нас томатно-клубничный крем-суп. Здесь у нас кусочки свежей клубники. И сверху можно положить вот так вот чипсинку из клубники. Ну, это уже ультра. Ну, и это прям разные текстуры будут. Да. То есть одно и то же, но разные текстуры. Да, и у нас получается ничего лишнего. Вы являетесь поклонницей «Звездных войн». Да? Мы уже выяснили, что я подаван, а вы Йода. Да. Да. У вас даже есть ежик, которого вы назвали Дартом Вейдером. Это ваш любимый персонаж. Да. Ну, возьмем Дарт Вейдера еще до тех времен, когда он стал злодеем, да, условно. Что бы вы ему приготовили? Именно Дарт Вейдеру, который еще не стал злодеем? Давайте на две версии. Когда еще не стал злодеем и когда уже стал поработителем империи. У меня есть идея на то, что когда он уже злодей, я бы ему, конечно, приготовила тефтельки с пюрешкой. Задобрить. Ну, конечно. Конечно. Пусть он отрезает мне руку, но только после того, когда съест мое блюдо. А мне кажется, знаете, он стал злодеем просто потому, что не было человека, который его вкусно бы накормил, реально. Нет, он стал злодеем, потому что он... Да, я знаю, да. Можно это просто добавить, да. Он стал злодеем, потому что он выбрал не ту сторону и поверил. Но это нормально, потому что в нашей же жизни мы тоже делаем выбор. Ну да. И мы никогда не знаем, куда приведет наш выбор сегодня. И никто не застрахован стать Дартом Вейдером впоследствии. Но в чем же его сила была? Он же все равно нашел светлую сторону. Да, он нашел. Даже без пюрешки с тефтельками. Ну, с вашей пюрешкой и тефтельками быстрее бы пришел на светлую сторону. Хорошо, а еще до того, как стал Дарт Вейдером? Если бы он еще был не Дартом Вейдером, что бы я ему приготовила? Я бы его обняла. Я бы ему не готовила. Я бы просто обняла. Мне кажется, ему так не хватало тепла. Это точно. И он пошел там, где строгость, жесткость, четкость. Но я бы не готовила ему. А почему вообще это ваш любимый персонаж? У него интересная история. И я смотрела этот фильм в очень раннем детстве. Мне было 3, 4, 5 лет. И для меня это детское воспоминание. Это я уже взрослый, будучи взрослой женщиной, уже накладываю какие-то новые для себя объяснения, почему мне это нравится. Но очень красивая история. И такая философская. И мне нравятся все персонажи этой саги. У каждого свои какие-то яркие черты, и у каждого можно подчеркнуть что-то и применять в жизни. Даже вот про того же Дарта Вейдера. Потому что каждый может сойти со своего пути. Я, как начинающий блогер, засняла видео про сырники не в совсем той манере и подаче, которой надо было, но если бы я этого не сделала, то я бы не знала, как надо идти дальше. Каждый ошибается. И для меня Дарт Вейдер – это пример, что даже человек, который перешел полностью на темную сторону, все равно может увидеть свет и вспомнить любовь, и вспомнить тепло. Ну что, у нас процесс дегустации. Самое, наверное, приятное в готовке лично для меня, что наконец-то можно понять, насколько вкусно ты приготовил блюдо. Но я уверена, что это вкусно, потому что я же готовила с таким
пором, как Ксения. И с Поэтому такими продуктами, которые вы Да. выбирали настолько Всё белорусское. тщательно. Самое главное. Ну что, Самое главное, всё приступаем. Немножко клубники. Немного. так, чуть-чуть. И полную ложку Мгм. супчика. Супчик. Я сначала вы, потом я. Сначала я, да? Я хочу посмотреть на ваши реакции. Да-да-да. Ну, поехали. Так. Солененько, как будто бы томатный сок такой, который покупаешь там условно в магазине, но только очень качественный и вкусный. И это очень вкусно. И ничего больше не надо. Перца Такой, да, прям. вот перца отлично. Он где-то вот этот болгарский перец вот там, Да. но он не выпирает. Не, он не упирает. Вот Класс. он дает клубнике и помидору засиять, Да, скажем да, да, да. так. Но вот чеснок, я в принципе обожаю чеснок, поэтому я тут Я не чувствую объективно, чеснок, но он мне далеко. очень нравится. Он далеко, но Да. он как будто бы, ну, я это в голове представляю, как чеснок дверь закрывает просто. Да, Ну, я да, пробую, да, он да. такой, все, Да. ребята, я сделал свое дело. Вот прям Да, настолько. да, абсолютно. Шикарно. Это правда шикарно. Особенно если он постоит в холодильнике, напоминаю, через Да. 2 часа он просто будет холоднее, и температура тоже влияет на вкус. И это очень интересно будет, если поэкспериментировать. Вот мы сейчас едим уже, он комнатной температуры, и у нас, мы же тоже комнатной температуры, Да, температура да. тела у нас. Но если мы едим холодный суп, будучи теплыми людьми, то это тоже, вот эта температура будет играть на контрасте вкуса. Да. А вы еще говорили, что можно и там льда какого-то, да, добавить? Да, можно просто сюда, ну, насыпать вот этого краша из льда, тогда Будет это хрустеть Да, еще да, да, тогда, да, да, да. вообще классно. Я в восторге. Так, вот у нас вот член команды пробует. Давай, за кадром человек, пробуй. Где, что? Ну, можешь у меня взять только сначала клубнички надо, и вот, С супом. да. Ну, пахнет очень странно клубникой. Ну, да. Это хорошо. Так. По вкусу вкусно. Игорь, иди в Ого. кадр. Это, знаете, даже не то чтобы суп, как будто какой-то десерт. Но соленый такой, да, как смузи, но только вот... Ну, я бы не сказала, что он такой, знаешь, очень сильно соленый, но... Вот когда без клубники, вот этот вот насыщенный вкус и перца, и чеснока, и оно все так, это просто вау. Да. Это правда очень вкусно. Скажите, какая у вас мечта? Понятно, что вы хотите стать ведущей кулинарного шоу на ТВ, но что еще этому сопутствует, этому стремлению, этому желанию? Мечта исполнять детские мечты, мечты моей мамы, мечты моей бабушки, мечты моей сестры. Для этого нужны деньги. Хочу денег и исполнять мечты.